Евгений Евтушенко в театре «Русские войны». Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины на черепашьем и полей, и у берез, и тополей. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат, и пусть вам скажут их сыны, хотят ли русские войны. Не только за свою страну солдаты гибли в ту войну, а чтобы люди всей земли спокойно видеть сыны могли. Под шелест листьев, фиш, ты спишь в Нью-Йорк, ты спишь в Париж. Пусть вам ответят ваши сны, хотят ли русские войны. Да, мы умеем воевать, но не хотим, чтобы опять солдаты падали в бою на землю грустную свою. Спросите вы у матерей, спросите у жены моей, и вы тогда понять должны, хотят ли русские войны.